Блокбастером 20-х годов прошлого века, рассказывающим о Кабзаре Тарасе Шевченко, открылся первый в городе библиокинотеатр Спалахи. Это абсолютно новое веяние работы библиотек в нашем городе, переоткрывателем которой стали сотрудники областной библиотеки для юношества. На презентации побывала и наша съемочная группа. Современная библиотека это не просто книги и компьютеры, но и широкая научно-просветительская программа, утверждают сотрудники областной библиотеки для юношества. Так на базе библиотеки открылся первый в Запорожье библиокинотеатр. Раз в месяц здесь будут рассказывать о фильмах, которые стали историей кинематографа. Наш отечественный и украинский российский кинематограф там очень много фильмов, которые считаются классикой и которые рассказывают ту историю, которой они не знают. И к тому же вот и этот фильм они уже не увидят нигде. Открив бібліокінотеатр Блокбастер 1926 дев'ятсот двадцять шостого года Тарас Шевченка. була снята режисером Петром Чардиніним на Одеській кіностудії. Головну роль зіграв актер Амвросій Бучма. Наш бібліокінотеатр відкривається спогадами художника-постановника фільму Тарас Шевченко Василя Кречевського, який був знятий в 1926 році на одеській студії. Цей фільм, коли він тільки був пущений в прокат, він завоював велику. неоприхильность глядачів, но, на сожалению, был забутий, и много лет пролежав на полиці. Фильм пролежал в архивах киностудии Довженко почти столетие. В прошлом году его оцифровали, и вот теперь библиотекари рассказывают о нем в ролях школьникам города. Ведь, как утверждают лекторы, смотреть фильм, зная его историю, намного увлекательней. Проект «Библиокинотеатр и будет проходить в библиотеке раз в месяц. На просмотр приглашаются все желающие, а библиотекари обещают подбирать интересные киноленты.